Приветствовать вас на презентации моей поэтической книги «Немо», которая будет посвящена нашему прекрасному городу. В сердце каждого из нас горит растральный огонь Петербурга. Его отсветы вы увидите, услышите и почувствуете сегодня в творениях наших лучших современников. Думаю, наше сегодняшнее мероприятие можно смело назвать концертом во славу нашего Петербурга, который долго звучал в моей душе словом «Ленинград» — белый священный город над Млечной Невой. Погрузиться в задумчивые воды лета мы рискнем в поэтическом диалоге с Александром Гущиным. Я буду задавать вопрос-проблему, а Саша — искать глубоководное решение. Для тех немногих, кто не знает, Сашу представлю. Александр Гущин — любопытнейший петербургский поэт. Выступал на Санкт-Петербургском радио в передаче «Антология современной поэзии Санкт-Петербурга». Принимает участие в деятельности поэтических фестивалей, литературных объединений. Частый гость передачи телеканала «Вот». Ведущий авторской программы «Историограф». Состоит в литературном объединении «Межрегиональный союз писатель», а также Академии русской словесности и изящных искусств имени Гавриила Романовича Державина. По представлению этой общественной академии в 2008 году награжден сувенирным орденом «Польза, честь и слава». За яркий вклад в русскую поэзию в связи с 45-летием со дня рождения получил высшую сувенирную награду Академии «Петровский крест. Честь и слава России». Ну, а про меня вы можете посмотреть в книге «Немо». Начать свое выступление я хотела бы с вопроса о Боге. Уменьшаясь. Так немыслим лучистый свет, и дома поглощая числа, и горячие грешные мысли, и десятки прокрученных лет. Так незыблем июньский день, и людей, и теней бирюза, в серебристых ресницах глаза, в распустившихся душах сирень. Так беспечен и молод Бог, Бог-ребенок и Бог-старик, трехколесный крутит итог, уменьшаясь, не слышит крик. Да, вселенную срок времени остудит, когда пространство в точку сдвинется, звеня. Кем будешь, Бог, когда меня не будет? Чем будешь, мир, когда исчезну я? Из гулких колебаний протоплазмы рождалась мысль. Ты, Боже, слышал крик. Из вихрей звездных языкастой плазмы пытался я усвоить твой язык. Хочу понять, но ничего не слышу, непостижимое вокруг везде сейчас. Не вижу, голос твой все тише, тише, исчезнешь, что останется у нас? Не оставляй меня в полночный час, веди меня все выше, выше, выше. Вечность. Солнце Неву тянет из трубочки огненно-белый, дрожащий коктейль, жажда любви, узкие юбочки и разговоры про Коктебель. Солнце очки опуская щурится ярче, стремительнее, мощней. Время горит по переулочкам молодость, старость, осколки дней, брошены в миску на радость нищему, вечность по буквам ему собери. Но бегемот очень странный, котище, хмуро бормочет, осколков лишь три. Тени солнца. Полувздох шагнул по ржавым крышам предпоследний вдох, как жизни нить Питер пить. Немой от жажды свыше в полусумрак погружаюсь быть. Как ранован всадником железным знаки власти, арки и мосты. Питер, Санкт, дитя двоимой бездны, Бог и дьявол, два пути, и ты. Первый путь вождей трех революций, Ленинбург, чьим духом сломлен враг. Родина вождей конституции, ангел, чья судьба кровавый стяг, и второй путь деспотов и казней, схваченная страхом пустота, бледный, разложившийся, заразный, где надгробья, камень, крест, звезда. Сон во сне, забуду ли награды двуединой северной зари, Питер,
верхов, дома, дворцы, фасады, колоннады, скрытые в тени. Белый город, весь в пыльце золотой, весь пронизанный солнечным светом. Белый город святой, вечной ночи бемольная вета, мост грифонов над смертью, качающий юное лето, лик Невы, абрис нефтью, через четкие цепи, через кольца, повенчанный с небом, белый сон королей из блокадных осколочков хлеба, мост грифонов над бездной, мерцающей графикой лета, над померзшей навеки дворянской прощальной звездой. Город строил антихрист, печатью неправильной, вязкой, и запечатывал время в древесный невидимый круг. С той поры по дворам, переулкам проходят с опаской горожане, в чьих лицах оплавился детский испуг. У Петрополя гвардия есть, и ее отличает бледность лиц, узость рук, кость голяшек, синюшность колен. Я люблю этот город, чей шпиль в синей дымке растает, обучая гвардейцев искусству холодных измен. Прикоснусь к построению огромным незримым парадом, для равнения души строим улиц на фронт площадей, Петербургом, что Санкт, Ленинградом любви, Петроградом, переполнены судьбы твоих непутевых детей. Поделюсь с этим городом тайно придуманным словом, чтобы видеть с моста не горящий закат деревень, а падение в море Невы отражением багровым, увлекающий волнами чью-то случайную тень. И, как пух тополиный, я падаю снова и снова малым семенем света на землю бесплодную лечь, чтобы город Петра наградил меня лаской суровой, принимать за любовь ожидания страха и встреч. Мы по-ахматовски похожи. Мы по-ахматовски похожи на стаю странных голых птиц из тонкой кальки нервной кожи, из-под серебряных ресниц. Мы извлекаем снов обломки на белых айсбергах страниц. Нам тело рвут головоломки, мы белым цветом среди птиц клеймили мира однотонность, болтая шепотом страниц. Простив самим себе нескромность, мы пили души темных лиц. В одной галактике предметов растили их сердечный стук. Среди мольбы живых портретов из ада тянущихся рук соединялись в мире мнимом, дрожали в улочках кривых лишь только тени или мимы звучаний синих мостовых. Слезы на Божьей ладони, хором удел свой Карим. Белые стынем на белом, черные валом горим. Воины-призраки слова, лишние в час перемен. Мы поднимаемся снова с даром взаймы и взамен. Небо сияет огнями, наперелом лунным льном. Сколько путей перед нами в мире с последним судом. Видно, недаром так вышло, коли Бог весть почему. Тихо бредем, неслышно и неизвестно кому, вечный судья озареньем, неповторимый, как снег, взором сверкнет, и мгновение в слове закончит свой бег. Белые лилии, синяя низкая слимина тучи, двор фильтровала медным сиянием. В той литографии странной летучей я в объективе на расстоянии видела лица 20 века, их глубину и в улыбке ребенка тот первозданный восторг человека, как серебром на стекле тонко-тонко летом зима рисовала узоры хитросплетения соснеженных судеб. Из пианино струились миноры, знало оно, что так скоро не будет длинных и нежных чувствительных пальцев, музыки вечной, нетленной, бездонной. Красная нить безобразила пяльцы, белые лилии, белая порода. Крымская акварель. Море света в лазурной волне, искра светит покорно у ног. Может, горе случится потом,
Может, горе уйдет сквозь песок. Отчего это так хорошо прикоснуться и пасть от тоски? Может, море, волнуясь, уснет и вернет прежний цвет на виски? Обернись ко мне ликом людским, помяни меня в братстве морском. Мы уйдем, попирая пески, и вернемся в луче золотом. Море света в лазурной волне, искра светит покорно у ног. Может, горе случится во сне, может, горе уйдет сквозь песок. Другой мир, словно высвечен желтым, как кадр июньский закат. Он лазурно-лимонный, в сирене фиалковой дымки. Фиолет превращается ночью в немо-асфальт. В его лужах лимонных плывут разноцветные рыбки. В млечном море асфальтовом Сириус месяц летит, отражением стирая бессмертных людей силуэты. Вмиг сиянием распустится серый могильный гранит и раскроют все тайны о прошлом седые газеты. Иероглифы судеб на кладбищах заговорят, но бездомный старик, спящий в склепе, уже не услышит, и бездомное солнце омоет прощальный обряд, а июньское утро поплачет о чем-то на крышах. Мы не знаем, что ждет нас, молчит в отдалении город. Выпьем горькое время прощаний и новых дорог. Не поэтому ль жгучий октябрьский холод до последнего вздоха и руки и сердца прожег? Не поэтому ль ты так спокойно, тиха, деликатно, королева, плывущая морем искать материк, белым взмахом платка рвется нить возвращения обратно, где холодным лучом маяка сердце ночью горит? Не поэтому ль снег засыпает усталую пашню, где в ходах капилляров и влага, и жизнь замерла, и зерно остывает, и полнится смыслом вчерашним, чтобы снова родившись исполнить свой танец дотла? Не поэтому ли реки чернеют, как в сумерках ямы? Не поэтому ли ветер хозяином стал площадей? Из родной стороны все пути пролегают так прямо. Ни поэту, ни страннику нет утешения на ней. Более глобально. На Марсе. Ванильно-вишнево, коричнево-винное небо, корица оттенок глинтвейное чувствует небо. Так сахарен воздух на марсовой фабрике Ригли, конвейер жвачек и я в их крутящемся сингле. Безликая масса, тела одинаковой формы, личинки пустые вне времени Господа нормы. Над тайной рождения господствуют злобно машины, и клонов штампуя свои потирают пружины. Очнуться нет силы, сомнамбулы, страшное чрево. Нет, нет, не хочу, во мне плачет полынная Ева. Увы, не сойти, не спастись, не проснуться в поту, чтоб криком «Очнитесь!» беречь нам родную планету. Я прочь уходил от каньонов Миранды, где холод огня, созвездия, лед. И слышно, как в недрах сжимаются скалы, и тайно печально звенит водород. Отбросив оковы материи грубой, безумный, как ветер, свободный, как барс, мне хищно открыв свои красные губы, «Останься!» — шептал опьяняющий Марс. И вот звучало могучее эхо частот перекрестных нежданный Катурн, как будто раскатами мощного смеха со мною прощался великий Сатурн. И что мне Уран, Нептун и Юпитер, я с ними печальней не ведал игры, когда откровением тайных открытий звенели и пели мне эти миры. Землянин, постой! Не кипящий Меркурий, Венеры клубящийся черный полет, не будут милее родимой лазури, чудесней, чем пар, или вода, или лед. Не надо стремиться за солнечным стразом, останься любимым в объятиях земли. Твоими трудами зажжется тот разум, что в космос способен вести корабли. Два стихотворения, посвящение. На кухне Виталия Верушкина.
сгущенным Сашей, над пропастью пили сумерек вина, анданте планетный, Верушкин Витя наш инопланетный, Нетто вкушал поэтической были. Кот дня рождения падает солнце в черную, черную, черную яму. Ночь и луна выбивает оконце и осыпает осколками яда. Только окошко, как красный фонарик, ярче и яростней, выше и выше, как в ресторане последний юаник. Вот свет небес на застывшие крыши. В памяти Виталия Верушкина. В памяти любимого пса Бергемота. Вот так вот любящие души соседствуют странным образом. В твоем диком собачьем застывшем саду бергемотом зовется созвездие льва, и космический сон киноварь кокоду расщепляет земной восхитительный глаз. Но Земля далека, космос слишком тяжел, рассыпается млечность ошметком ворон, и собачий вой стынет, и грустен, и зол, опадая звездою в начало времен. Там тебя бергемотом, как прежде зовут, распускается лето в шершавом окне. В той стране тебя любят и помнят, и ждут, шерсть развеяв по ветру в немой тишине. Творение называется «Ушедшим друзьям». Что память, детская игра меж темных комнат? Зовут ребята со двора, а кто — не вспомнить. Они кричат: «Иди, мы ждем, ты здесь, мы знаем». Тьма наполняет окоем, все исчезает. Остается пустота и чьи-то крики. Что им ответить? Немота, и сон великий, и бесконечный этот сон, оплот блаженства, где затихает сердце стон. Несовершенство. Уже ли совершенство там, за гранью риска? Я думал, это небо там, а это близко. Ты думал, небо без конца, с окном и садом, а оказался без лица и где-то рядом. Давай сыграем, старый друг, в игру без правил. Водящий смело входит в круг и Бога славит. Не знаю, дышит он еще или не дышит, но он замкнет с собой кольцо, и Бог услышит. Протянет лучик тебе, друг, из славы света, сольет, сотрет немой испуг в краях ответов. Иди, мы ждем, и ты идешь открыты двери туда, где игры под дождем, и нет потери. Ну вот у меня был такой цикл, по молодости написан «Гибель древнего города». Там было стихотворение, которое Саше очень нравится. Песню пел Акын, оглашая степь, видел много стран, пока не ослеп. Там, в большой стране, где живет закат, правит мудрый царь, мощен и богат. Нет числа рабам на полях его, и в речах царя не понять всего. Жены красотой затмевают свет, все имеет царь, только счастья нет. Видел много стран, песню пел Акын, царство есть одно среди речных долин. Там живет народ белый, словно снег, радовались мы, совершив набег. Но народ восстал в полуночной мгле, люто мстили нам, и погибли все. Каждый умирал с мыслью об одном: лучше встретить смерть, но не жить рабом. Замер буйный той, каждый слушал песнь. Среди ветров степей город мертвых есть. Строился века из песка пустынь, но ушел народ и стоит пустым. Золото лежит на дорогах там, кто его возьмет, тот погибнет сам. Голос отзвучал, замер звук домбры, не нарушит той хрупкой тишины. Где-то там, в пыли, из веков и стран, бросив кость жене, думал Чингисхан. Аналогично стихотворение о Чингисхане. Там, в степи поэтической злости, ты есть Чингисхан. На лице желтотелых песков тонут древние тени. Город мертвых хранит золотой, но заброшенный храм.
и рисуют ветра, иероглифы стихотворений. Ну а змеи шипят по углам, опадая на дно, то не памяти мутной, где прах есть хмельное вино, и покой поглощает предсмертно горящий закат. Но Солярис покой, Солярис — космический сад. Дорогие друзья, думаю, последнее стихотворение — достойный ответ хирургам от литературы, пытающимся препарировать поэтов словно лягушек, или поэтическим математикам, сводящим поэзию к узким рамкам «дважды два равно четыре». Александр, спасибо за прекрасное, потрясающее волшебство, которое стало уже сейчас частичкой, звездочкой в загадочном петербургском небе. Спасибо. Александра, тебе большое спасибо за то, что ты такой чудесный вечер осветила светом своих стихов. Спасибо. За ваши потрясающие, прекрасные души. Дай Бог, мы будем собираться. Вы уже все почти родные нам. Вот. Спасибо Александру за действительно его поэтическую замечательную составляющую, за наш диалог. Большое спасибо всем. И Александра, большое спасибо прежде всего тебе, как организатору этого нашего сегодняшнего вечера. Мало кто знает, каких титанических усилий все эти организации стоят. Большое тебе спасибо. Я призываю вас всех выразить, так сказать, свое чувство к Александре, покупая ее книжки. Вот они там продаются по себестоимости, фактически 70 рублей. Это как бы сейчас были деньги по нынешним временам. Вот мои книжки, моя книжка 100 рублей, но как бы тут, если у кого ее еще нет, да, то милости прошу приобрести. Ну, а самое главное, помимо этой книжки, у вас останется самый главный бесценный автограф, да? Автограф Александры. Так что память сегодняшнего нашего вечера. Большое вам спасибо. На сим мы завершаем наш творческий вечер, не первый, не последний. Спасибо, дорогие друзья. Всех... Какие вы красивые, какие вы замечательные, какие вы все талантливые. Просто вообще один одного лучше. А красивые какие. А кадр с нами сделать? Давай, давай. Юля, давай, чтобы все в кадре. Слава, ты тоже поближе. Да, конечно. Ну вы замолкаете, а я вас прошу, говори. Говори. Цветочек ромашка. Дай Бог, чтобы вот сколько же есть год. Вы смотрите, какая команда красивая. Ой. Вы тоже попали в историю. Ну прямо вообще. Так. Слушай, я потряс. Я потрясена, Александра, тобой. Я не знаю. Сначала ты меня потрясла, когда ты сказала, только родилась недавно дочка. И когда же ты такие умные стихи пишешь? Когда они приходят к тебе? Вот меня тоже об этом спрашивали, между прочим, Марианна. Я думала, что я как-то успеваю. Как-то ничего подобного. Я это писала на работе, редактировала. И потом, когда это было, ну, узнали, что мне на звук. Ну, так покривились. Это, в общем, это, конечно, фантастика. Совмещать переход товара и все. Подпольно, потому что с ребенком нереально совместить. Не творчество, это точно. То есть это не ночью, а на работе это получается? На работе. Днем? Молодец, хороший. Потому что не перестал вообще. А ты можешь прочитать, что ты написала? Да.
Людмиле Ивановне Кучиной. От всего сердца в знак новой и постоянной дружбы. От Александры Тан. Творчество навсегда. И вот такой замечательный человечек с лапками, с приветом. Еще и нарисовала, еще и нарисовала. И вот такая замечательная вот у него шевелюра. А можно посмотреть обложку? Я тебя целую. А почему, откуда название Немо? Немо, что это? А Немо... Это я потом напишу, это загадочный вообще на самом деле, да, такой образ Петербурга в моей душе, Немо. Такое вот глубоководное, такое вот, да, то, что переживет любой катаклизм. Вот, глубокое философское, вот, где-то карающее, где-то, может быть, созидающее. Вот это мое Немо, мой Петербург.